Ну, трохи, правда, це був не день народження українця, а де така рубрика, і вона вирішила пожартувати над нами усіма. Ну, будемо Казати, що в неї це вийшло, дійсно, ми посміхнулися. Ну, будемо відходити від жартів і переходити до більш серйозних тем, сьогодні у нас гості, які будуть нам розповідати про вуличні лекторії. Спеціалісти своєї справи, просто спеціалісти того, як можна отримати не лише освіту, а й гарні емоції, навіть на вулиці при цьому не використовуючи ніякі заборонені речі. Я сподіваюся, доброго ранку вам кажемо. Хочемо з вами дійсно поспілкуватися про вуличні лекторії. Знаємо, що він не один був у цьому році, і так як вони проходять під відкрив. небом, мабуть, что-то уже пошло не так. Потому что про Да. уличная лектория это проект, который мы, наверное, думали вместе с Юлей запустить еще год назад. Этим летом реализовали его. На данный момент уже провели 7 уличных лекториев фишка этого, что это уникальные люди в интересных местах города, mm -hmm. это спикеры, как получилось в этом году, с разных стран выступают, рассказывают свою лекцию, мотивируют людей в течение полу полутора-двух часов а, на открытых площадках города Запорожья, это парки, пляжи, скверы, какие-то интересные дворы, даже промзоны, крыши, то есть это все возможные места и мы всегда делаем одна лекция в одной локации. Пытаемся не повторять. Ну вот уже семь раз не повторяли. То есть все разные локации у нас. А сколько потривалось ей идея эта лекция? Уличная лектория обычно длится полтора часа, но ну, там час-полтора, хотя все зависит от спикера. Однажды, когда мы проводили встречу с Алексеем Пучковым, это пан Круассан, и мы были в парке энергетиков, и уже начало темнеть, он все равно продолжал рассказывать, люди не расходились. Потом я уже говорю, что Алексей, мы вас уже не видим, только слышим, но тем не менее, ну, все да. равно люди не уходили, ну примерно часа два с половиной это длилось. Да, уже было за 10 вечера, и ну реально было там два метра до Алексея, его уже никто не видел, лицо, то есть как бы это <свят> <у свят> <всего свят> <всего свят> только. <свят> и когда мы <свят>, говорили, давайте заканчивать, он спрашивал всегда, так смешно, у меня еще видно? И там, то чуть-чуть еще видно, но если чуть видно, то продолжаем. <свят> а какая, как тематика у этих лекторий? Для Прошу нас главная человека. идея, это привлечь и пригласить какого-то интересного человека. То есть, если это просто интересная личность, то это история успеха. Алексей, например, рассказывал о том, как он задумал, как он начинал производство хлебное и так далее и тому подобное, и к чему это все пришло. А вот первая лекция у нас была с девочкой из Питера, из России, и она работает в благотворительном фонде и занимается привлечением финансирования. Поэтому тема была фандрейзинг. Она рассказывала, как привлечь деньги к реализации своих проектов. Да, Потом, это, да. когда мы пригласили Екатерину Рощину, она работает в Лондоне, в Лондоне, в Англии, в Международном благотворительном фонде. Она рассказывала о ну, можно сказать, немножко о себе, но и больше о тех проектах, в которых она участвовала и которые она запускала. А еще была очень интересная лекция у нас с Паулиной Милинаускиной, очень сложная фамилия, из Дании. Она рассказывала о современном искусстве, и у нас была инсталляция, то есть это была тема, ну, не о ней, а именно о творчестве, об искусстве. New Media Art в искусстве, как современные технологии влияют на искусство сегодня, и как это все взаимосвязано, вот это вся переход. Тематика взагалом дуже-дуже різнопланова да, була, дуже насправді, да? І скажіть, якщо от так заробити невеличку статистику, можна побачити збільшення або зменшення людей, які почали приходити. Ну, зменшення чому? Не тому, що не цікаво, тому що сезонність в тому плані, що хтось на море поїхав, хтось на відпочинок. Як взагалі аудиторія реагувала на от таких от векторів? Ну, во-первых, все зависит от лекції. То есть у нас mm -hmm. ми такі рекорди ставили. Мінімально, сколько у нас було людей це 50, где-то 48-50. Максимально це было на даний момент этот рекорд. Ирины рощин из Лондона 156 человек. Uh -huh. Это было в Дубовой рощи вот там лавочки. постоянно это очень много людей. Я вот даже выписал сегодня такую статистику, чтобы рассказать там уличные лекторий в цифрах, да, на сегодняшний день. Uh -huh. А ведь да. я цикл у Всем лекториев, uh -huh. спикер из четырех стран, было выпито 150 литров воды. С'єді 630 круассана. Уличний лекторій посетило 662 чоловіка, собака і морська свинка. Ага, непогано, як у мене. Результат такий достойний, насправді, особливо з морської свинки, Да? І можете сказати, взагалі, от це сезонний такий, да? ви плануєте його залишати да. навіть сезонним. Вуличний лекторій фішка саме в тому, що це все відбувається на відкритому повітрі. Як бути зараз? Зараз починає потахесіньку вже так. Прохолодно стає і. Ага. Что да. будем мы делать? Вчера чтобы... мы провели предпоследние лектории, ага. а, еще будет одна встреча. Мы предполагаем, что все-таки мы там возьмем теплый чай уже вместо воды и тепло оденемся. Но а дальше мы уже переходим в ближайшее время в нашу собственную локацию, ага. а, продолжаем говорить о нашем о будущем коворкинге Edison Space и все мероприятия мы переместим туда. Это уже не будет называться уличной лекторией, это уже будет мероприятие в рамках коворкинга, но этот формат уличного лектория настолько лично нас вдохновляет и так много людей привлек, что мы его обязательно будем повторять следующим летом, ну, в общем, как только потеплеет, так и сразу. загалом такая сезонная, можно сказать, да, да развлака, сезонный захват, который будет происходить, или вот завжди, когда начинается какой-то пилотный проект, появляются какие-то, если можно так сказать, боковые че Или вы какие-то недолюки в проведении этих вот таких уличных векторий mm -hmm. Знаете, что хочу рассказать? Когда мы организовали самый первый уличный mm -hmm. лекторию, кстати, вот Никита мы никогда не повторяемся. Это не так, мы один раз повторились вчера. Мы самое первое место придумали. А, практически экостро... повторили. Костровая площадь возле дворца пионеров. Угу. Там лавочки, там очень удобно. Это была первая встреча, и мы совершенно не ожидали, что будет пекельно, просто жара, нереальная. Так солнце светило, что люди ну, были в ужасе, было что им придется. Угу, угу. Да. И нам пришлось очень, с этих да. лавочек переместиться там в тенечек. Там такая лестница есть, и все пошли и сели прямо на ступеньках. Волчица, мы быстро переориентировались, людям было окей. И мы вчера повторили эту локацию, но уже на лавочках можно сидеть, все нормально, не жарко и все хорошо. Ну и плюсы. Сначала мы думали, что нужно начинать попозже, например, там в 7 часов, когда нет, наоборот. Мы думали, надо начинать по пораньше, раньше. а было очень жарко. И поэтому, когда было лето, мы смещали начало наших встреч на примерно 7 на 7, на, на 7.30. 30, да. угу. Сейчас вот. на 5 уже пошло. Потому что зараз у пивного да, темно А когда мы проводили уличные лектории недавно по СММ, угу. развитию в социальных сетях, это было во дворе еврейского центра. Там угу. есть такой дворик уютный. И мы сначала выставили все лавочки, которые были. Их там 17 их все заняли. Мы потом стали выносить э, стулья из нашего офиса. Их все заняли. Мы потом стали собирать эти стулья по всему европейского <laughs> <зданию. laughs> центра зданию. В итоге там тоже был -то 150 человек, и мы всех рассадили. Но достаточно оперативно нашли места для всех. Да. Скажите, будь ласка, в целом вот яка после проведения лекториев яка тематика для Запоріжжя была найактуальнішою? Що Что хотят услышать люди? Людям очень нравятся лекции, вообще тема вот создания и развитии проектов, mm -hmm. социальное предпринимательство. Было много людей на вот СММ. Называлась тема очень классный человек онлайн. Mm -hmm. uh, как с этим быть? Uh, на сегодняшний день, мне кажется, Запорожье, вот как и другие да, крупные города, проснулось и начинает развиваться в теме вот именно создания проектов, mm -hmm. их реализации, как социальных, так и коммерческих. Классная тема, очень актуальная с грантами сегодня. Да, многие хотят получить, написать грант у них нет этой возможности или они не умеют, и вот они начинают этим интересоваться. И на самом деле людям очень сильно нравится, и это у них в этом потребность, общаться и получать какой-то опыт и знания, энергию от человека, который достиг определенного успеха. То есть это может быть или как Алексей Пучков, у которого целое предприятие, да, так и девочка из Питера, которая занимается проектом Ночлежка и помогает бездомным людям. И она это делает настолько круто, что это очень-очень классно, очень кайфово. И люди э, подпитываются энергетикой и вдохновляются от этих людей. Это, наверное, самое важное в уличном лектории вдохновлять. А вот скажите, как даете э, присягнуть, ну, до те справы, правой, таких спикеров? Кто этим занимается, властно? А нас часто спрашивают, как мы находим спикеров и так далее. Мы очень активны и мы очень коммуникабельны. На самом деле, если нам интересен какой-то человек, мы прямо-напрямую к нему обращаемся и говорим, мы хотим организовать вашу встречу, давайте вы приедете или давайте мы организуем. Некоторые сразу соглашаются, некоторые говорят, для нас очень удивительно. Да что я могу рассказать? Да я, наверное, неинтересная. Мы говорим, да что вы нет, все будет здорово, мы будем задавать вопросы и так далее. Некоторых нам рекомендуют, например, говорят, там, мы знаем, какие-то люди будут ехать в Украину, позовите их в Запорожье, как было с Анастасией из Питера, например, нам порекомендовали. Ну, а большинство мы привлекаем сами. Еще мы спрашиваем наших участников, то есть какую тему вы хотели бы, в каком месте вы хотели бы провести, кого позвать. И, ну, нам несложно позвать любого человека. Ну, просто самых звезд, наверное, звать сложнее, но это не было. И в кількості розмов, і кількості дзвінків, коли ви, ви все ж таки до нас приїдете. Ну і забігаючи трохи наперед, осінь за чого очікувати від вас. Ну, в першу чергу, це відкриття каворкинга в кінці октября, в початку ноября, это точно. Это множество различных проектов, який мы запускаем, один из самых важных. Да, і вкратце ми вже більше, ну, в течение. Господи Боже, мы с начала года проводим программу бизнес-платформа, uh -huh. программу поддержки предпринимательства. И сейчас у нас совместно с Фондом прав человека и при поддержке посольства Эстонии мы на, э, запускаем менторскую программу для бизнес-платформы. То есть мы не, не просто будем обучать, но найдем менторов, экспертов в определенных сферах, Наставник. э, наставников, которые возьмут, ну, образуют пары, да, ментор, опытный бизнесмен и uh -huh. начинающий предприниматель. И они в течение 9 месяцев... Месяцев, будут работать совместно, плотно, достигая цели, например, открытия нового бизнеса или развития или еще что-то. Вот это для нас как бы новое направление в нашей программе и очень актуальное для людей. То есть мы будем продолжать эту программу. Мы продолжаем программу содействия в трудоустройстве. То есть мы помогаем людям находить работу. Мы будем проводить разные развлекательные направления, как всегда, то есть и кинофестивали вот, будут и опять. До речи, хотел прохолодно, что будут такие да, Обязательно будут кинофестивали и, и вечеринки, Будет и классная вечеринка в интересном месте, когда будет Хэллоуин, мы uh -huh. придем, потом расскажем. Обязательно мы повторяем. А, поїздку в Карпати зимою, Нікітажу, да, да. я дільно да. приду это, на цілу прям програму. За Карпатом можна там довга історія, до речі, дуже дуже цікаво, тому що я чув на одному з тренингів, коли Нікіта розповідав ту історію, ну там було взагалі просто аншмаг повніше да. від того історії. Як там не задавайся, задавайся, потім вирішили, не вирішили їхати. Ну і в принципі, як ви це все встигаєте робити? Поясніть просто, тому що такі от, ну дійсно, спрямованості і розважальні, і такі більш повчальні, навчальні, як ви все це встигаєте просто Ну, не сказать, что это легко, наверное, это неправда. Это сложно, но это реально по кайфу. Это uh -huh. приятно, это нравится, это, ну, какая-то, ну, вот у меня лично определенная жадность, да. Я не могу от чего-то отказаться. Мне нравится и то, и то делать. Uh -huh. На сегодняшний день я успеваю это делать. Как пойдет дальше, не знаю. Может, придется как бы выбирать и концентрироваться. Но это круто делать так много проектов, и тем более все эти проекты между собой связаны. И люди, которые пришли к нам в один проект в, на лекцию, они потом едут с нами в Карпаты, идут mm -hmm. на кинофестиваль. То есть мы, по сути, создаем в Запорожье атмосферу, тот контингент людей, общества со стороны разных наших проектов. И это классно. Yeah, а вот no. окрем Запорожья, планируете развиваться дальше, охплевать охоплювати новые территории? Но в настоящее время мы сконцентрированы на Запорожье и хотим сюда привозить все интересное, хорошее mm -hmm. именно для наших людей. Но... Может быть, потом со временем еще что-то откроем в другом городе, но пока у нас ну, на ближайший год такой цели не стоит. Мы не, не распыляемся. У так. нас коворкинг ⁇ это очень-очень большой проект, которому как только он откроется, мы посвятим там 24 на 7 своего времени для того, чтобы он стал интересным для людей и прибыльным, потому что это в том числе и коммерческий проект. Ну а дальше будем смотреть. Ну, дякую еще за Виталову. Поделилась такой позитивной информацией, рассказала про те, что у нас все ще попереду ну а поки що ми будемо переходити до нашої постійної рубрики «Гороскоп» і читати, що очікує вас сьогоднішнім днем.